Вот почему никто не говорит о настоящей опасности чихания. Представь, что с каждым апчи твои волосы меняют цвет. Утром аллергия, ты уже с зеленой шевелюрой. Поперчил суп в ресторане, теперь ты радужный единорог. Друзья специально щекочут тебе нос, чтобы увидеть новое шоу. Твой стиль зависит только от пыльцы за окном. Жизнь — сплошной радужный хаос. Какой цвет выпал бы тебе первым? Пиши в комментах.